шаг за шагом. Каждый день четырехлетняя Алена Малыгина словно заново познает окружающий мир. После очередного тяжелейшего приступа эпилепсии, а их у девочки бывает до восьми в день, он ей кажется незнакомым. Только после того, как мама Наталья расшевелит дочку, потанцует с ней или поиграет, Алена начинает приходить в себя. И так каждый день. Все началось, когда малышке было чуть больше года. С диагнозом менингоэнцефалит Алена попала в реанимацию. А через шесть месяцев появились первые эпилептические приступы. За три года девочка прошла лечение в клиниках Читы, санкт -Петербург. И Иркутска. Ну, в Иркутске нам сказали, что вы безнадежны, что вам никакой препарат не поможет, даже самый дорогой, какой бы вы ни искали, что вам нужна операция. И предложили нам сделать там операцию. Сказали, берем право полушария. Она ведь ни за что не отвечает. Вот только при таком раскладе нет никакой гарантии, что болезнь уйдет. Зато ясно, ребенок навсегда останется прикован к постели. Родители Алёны от такой перспективы отказались и начали искать возможность лечения дочки за рубежом. В это же время они познакомились с Мариной Паниной. Она уже несколько лет помогает больным забайкальцам с недугами, которых российская медицина справится не в силах. И уже Марина связалась с европейскими волонтерами. Одна из них, Наталья из Германии, согласилась помочь там непосредственно находится, владеет немецким языком, то есть благодаря ей она полностью как бы пообщалась с врачами напрямую, нам не пришлось платить ни за перевод текстов, документов, ни за переговоры. То есть она вот полностью выяснила ситуацию. Наталья смогла договориться с известной во всем мире клиникой нейропедиатрии «Фактороид». Немецкие медики готовы взяться за лечение девочки. Сейчас они ждут Алену на обследовании. Алена будет восьмидневная видеоэлектроэнцефалограмма. Она будет 8 дней находиться под датчиками круглосуточно. И эта процедура очень-очень дорогостоящая. По-другому очаг эпилепсии найти невозможно. В случае солен. В других случаях это возможно. Но вот это невозможно, потому что то, что видели врачи, те документы, которые они видели, они определить не смогли, где, что там у нее не так. Немецкие эпилептологи обещают вылечить девочку. Вот только стоить лишь первый этап будет 1 миллион 600 тысяч рублей. Для семьи Малыгиных сумма неподъемная. Остается надеяться лишь на помощь неравнодушных телезрителей.